Я невероятно рада, что наш проект получил такое большое признание. Когда мы его задумывали, мы честно не сомневались, что он будет очень-очень успешный и востребованный. Единственное, что мы не очень понимали, насколько согласится, например, даже Кольта принять его к себе, потому что когда я пришла работать в фонд Бёля 8 лет назад и только начинала гендерное просвещение в онлайн, я обошла достаточно много московских редакций, онлайн-медиа и предлагала, что давайте мы запустим такой цикл публикаций, у нас будут известные, успешные эксперты, исследователи в области гендера, что-то рассказывать, писать. И многие редакторы, так осторожно к этому относились, они говорили, гендер это же про такое, это про отношения. И, в общем-то, людям казалось, что мы будем какой-то космополитен, который будет писать, в общем, как женщине заполучить мужчину или еще что-то в этом духе. И действительно понадобилось несколько лет, чтобы переломить это представление и чтобы у российской аудитории, у редакторов, у экспертов, у лидеров мнений сформировалось другое ощущение, что на самом деле гендер – это про политику. И гендер – это про дискриминацию, про инклюзивность и про многие очень другие важные именно для либеральной общественности вещи, про все те ценности, про которые мы говорим и думаем, за которые мы боремся. Поэтому этот проект, он действительно очень длинный, как уже Анна сказала, он существует в нескольких форматах. Первоначально у нас в фонде были изданы 2 тома, которые назывались «Гендер для чайников». Их авторы – известные российские ученые, исследователи, эксперты, которые попытались не академическим, а популярным языком рассказывать о важных вещах, о семейной политике, о феминизме, о положении женщин, правах женщин и изменениях в российской маскулинности и так далее. И, собственно, наш проект с Кольтой – это такой партнерский проект, который мы вместе придумывали и разрабатывали. Он состоит из серии видеолекций, посвященных актуальным и интересным и востребованным вопросам гендерных различных темах. И, кроме того, к каждой видеолекции, она каждая сопровождается расшифровкой, которую, в общем-то, мы видим, что некоторым людям удобно читать, некоторым людям интересно смотреть. И на самом деле, мне кажется, у нас проект получился, я говорю все время у нас, потому что он абсолютно коллективный, и мы придумали не просто делать лекции, видеолекцию, но и сопровождать их такими рисунками веселыми, чтобы сделать его, мы позиционировали так немножко как проект для хипстеров, да, чтобы все-таки не совсем иногда даже для чайников, но для молодежи, которой интересно разобраться, и для, в принципе, людей разных возрастов. Судя по просмотрам на Кольте, он очень-очень востребован и популярен. Людям интересно смотреть, слушать, анализировать, оставлять свои комментарии. Нам пришли благодарности, вопросы, предложения, как можно его развивать из разных городов России. Мой любимый Северный Кавказ, на котором я много работаю, и, собственно, моя лекция в этом курсе была про гендерные отношения на Северном Кавказе, обратились и хотят, чтобы мы привозили экспертов туда, чтобы разбирались, помогали анализировать то, что происходит. Поэтому мы видим, что, несмотря на то, что это была серия, которая, казалось бы, закончилась, но проект как-то продолжает жить, и у него действительно, я думаю, что будет новый важный этап. И последняя вещь, которую я хотела сказать, это благодарность всей команде, которая делала этот проект. Моя коллега из фонда Бёля Юлия Островская, которой приходилось в пожарном режиме разруливать, организовывать процесс съемки. Наш замечательный режиссер Дмитрий Вакулин, который иногда убеждал нас, как подавать лучший материал, чтобы он был востребованным и интересным. И многие другие люди, которые помогали нам монтировать, рисовать. Безусловно, все наши лекторы, каждый из которых очень круто и интересно, интригующе смог изложить свой материал.
Поэтому я благодарю всю команду проекта и фонд Бёля, который помог этому состояться, и замечательный сайт Кольта.ру, который поддержал нас, помогал нам тоже своими креативными идеями и продвижением.